у того колеса. У заднего колеса лево. Право, право, за колесом сидит, берите. Вот за колесо. А сейчас подержите, я машину заведу, он испугает. Да. А подальше. Все, глуши. Он опять наверх залез. Он под колесо залез сюда. Вот, короче, залез на подвеску. Он на заднюю подвеску залез. Да, он на подвеске. Вон он. Вот глупышка. Хотел поймать? Все, на воле, на воле. Вот, теперь это другая проблема хозяина. Что сюда залез? Что, записку передай? Он кусает. Картинка. Нет, он сейчас сюда по другую машину залезет. Что с ним делать? Сначала беспокоить, потом покормить, а потом повысить все свою маму, что она у тебя есть. Есть мама у тебя? Мама у тебя есть? Хороший. Умненький. Может, поумнеешь после этого раза? Его подбросили наверняка.